Здравствуйте, Флёр Мирзаевич. Здравствуйте. Приветствую вас в нашей программе. По сути дела, мы разговариваем здесь о главных каких-то вопросах. Сегодня важно взаимоотношения с бизнес-сообществом. Вы как раз будете отвечать за защиту их интересов. С чего планируете начать? Во-первых, проанализировать работу предшественника. Там много очень всего хорошего. Взять оттуда хороший опыт и составить план работы на месяц, на квартал, на год. Первое мероприятие. Есть много задумок, планов. Будем работать. Не так давно сформировано правительство, образован специальный, отдельный, точнее, госкомитет по предпринимательству, чего раньше не было. Как планируете взаимодействовать с госкомитетом по предпринимательству и с той структурой, которая создана, скажем, под их кураторством, это бизнес-шерифы? Не будете ли вы пересекаться? С комитетом по предпринимательству мы уже с руководителем Бойцовой встречались, обсудили направление работы, но хотелось бы с ними взаимодействовать, чтобы я смог разгрузить часть их работы, заниматься именно защитой предпринимателей, потому что у нас предприниматели идут туда, где есть название Госкомитет по предпринимательству, они идут туда со всеми вопросами. Я хотел бы, чтобы мы в партнерстве вместе занимались общей работой, но у каждого именно свой сектор работы. У них, прежде всего, развитие предпринимательства, господдержка, у меня, прежде всего, защита предпринимательства. Я думаю, что мы с ними найдем точки соприкосновения в работе и будем помогать друг другу. Не окажетесь ли вы по разные стороны баррикад в этом случае? Вполне возможно. Я могу оказаться по разные стороны баррикад не только с Госком по предпринимательству и с любыми другими госорганами, с муниципальными органами. В принципе, в этом и есть задача уполномоченного защищать. А когда кого-то защищаешь, не нужно разделять, от того я защищаю, от этого не защищаю. Нужно защищать от всех. У вас был большой опыт работы в республике в Министерстве экономического развития, по-моему, вы замминистром были, да? Вы работали, возглавляли агентство по привлечению инвестиций. В республике сейчас вице-премьер, введена должность вице-премьера Рустама Муратова, который будет отвечать в том числе не только за экономическое, но и инновационное развитие. Планируете ли вы взаимодействие с этим органом? Конечно, мы с Муратовым встречались уже до его назначения, общались, разговаривали. Я думаю, что тоже найдем общие точки соприкосновения, потому что этот процесс, он взаимовлияет друг на друга. Любое привлечение инвестиций, оно связано с той же защитой бизнеса. Человек решил инвестировать, заходит на какую-то территорию. Бывает так, что ему вначале говорят, что все хорошо, и когда он спускается на землю, уже на уровень низовой, те люди, с которыми он непосредственно начинает работать, они относятся более прохладно к его инвестициям, к его появлению. Может быть, что-то начинает требовать, оказывать какое-то давление, но тогда буду нужен я, как уполномоченный по защите прав предпринимателей. Множество мероприятий в республике, которые проводилось, но у всех на устах шоу с БРИКС, успешное проведение, хорошее проведение, но все предприниматели знают, что другие мероприятия, международные школьные игры, все эти мероприятия всегда накладывают определенную нагрузку и определенное финансирование на бизнес. Потом бизнес, до сих пор даже некоторые за ШОС, БРИКС не получили свои вложения. Будете ли вы вмешиваться в эти вопросы, в защиту интересов тех же предпринимателей? Конечно, это моя первостепенная задача. Но вообще жизнь многогранна. Во-первых, проведение мероприятий, оно не только приехали люди, погостили, смотрели. Во-первых, это мы рекламируем республику в том же самом для привлечения инвестиций. Во-вторых, возвращаясь к вашему вопросу по поводу того, что многие предприниматели не могут получить деньги или какие-то такие вопросы, но еще есть огромная часть, это предприниматели, которые заработали на этих мероприятиях. Они красили фасады, они меняли крыши, они асфальтировали, это тоже предприниматели. Я согласен, что всегда люди вперед выходят с проблемами, а со спасибо и с пожеланиями того, что мы хорошо поработали, реже, но это тоже нужно учитывать. Но, возвращаясь к вопросу о том, что остались нерешенные проблемы, все, кто к нам обратится, ко мне как уполномоченному, мы, конечно, с каждым случаем конкретно будем вопросы решать. Тем более мы посмотрим,
на каждом кейсе, чтобы не было каких-то системных проблем на будущее, чтобы в дальнейшем мы таких случаев избегали. Какие инструменты есть у уполномоченного, возможности для защиты действительно интересов предпринимателей? Уполномоченный по защите прав предпринимателей, он несколько особняком стоит. У нас законодательство в России гармоничное, стройное, есть судебные органы, они независимые, есть правоохранительные органы, каждый выполняет свою работу. Естественно, уполномоченный не может заменить никакой из этих органов, не может влиять на эти органы, они все у нас независимые. Но интуитивно я воспринимаю уполномоченного это как первую инстанцию, куда обращается предприниматель, когда ему срочно нужна помощь. Предположим, взять судебный орган. Туда он обращается не просто с крыльца зашел в суд и рассказал проблему. Туда он, естественно, должен подготовиться и прочее. Это такое уже осознанное, подготовленное решение обратиться в суд с документами, госпошлину оплатить нужно. Прокуратура в МВД то же самое. Просто так не придешь и не пожалуешься, там меня кто-то обижает. Тоже нужно пакет документов подготовить серьезный. Мне кажется, уполномоченный – это самый первый и простой уровень, куда может предприниматель обратиться даже эмоционально. И причем даже срочно. Вечером проблема случилась, он может и ночью позвонить, и утром позвонить. И мы первые, кто сможем ему сразу же все рассказать, объяснить в принципе без какой-либо бюрократии. В случае, если коррупционные какие-то, административные, тоже можно обратиться к уполномоченному предпринимателю? Конечно, да, конечно. Будет ли у вас возможность взаимодействовать с главой республики? Такая возможность есть, и она установлена законодательством. И кроме этого, я принимаю участие в инвестсовете под руководством главы республики. Плюс у нас есть рабочие контакты с главой администрации и сейчас с назначенным правительством. По поводу правоохранительных органов, прокуратуры и МВД, как раз на днях мы налаживаем с ними контакты. Я уверен, что мы будем проводить совместные приемы с прокурором республики. Бизнес-шерифы смогут помочь, и сможете ли вы какое-то взаимодействие с ними организовывать, или это в ваши планы не входит? Это входит в мои планы, прежде всего, с ними сотрудничество. Но объективно, конечно, я переживаю за эту тему и не хотел бы, чтобы громко названные бизнес-шерифы быстро, тепло и уютно встроились в систему муниципальной власти. Потому что работа в муниципалитете – довольно специфичная работа. Вы работаете в районе, вас взяли на работу бизнес-шерифом, это название, но на самом деле вы работаете замглавы администрации. Поэтому нужна большая гражданская смелость, я не знаю, нужна еще какая-то смелость, чтобы бизнес-шерифу в каких-то случаях идти наперекор, предположим, своему руководителю, главе администрации, либо о чем-то заявлять. Ему нужна какая-то фактическая или моральная поддержка главы республики, уполномоченного по защите прав предпринимателей. Если мы сможем ему это дать, тогда он действительно будет защитником прав предпринимателей у себя в районе. Будем надеяться на это. А помощники у вас тоже есть, да, в каждом районе почти? Да, у меня помощники, их порядка 50 человек. Мы сейчас еще раз посмотрим на качественный, количественный состав. В каждом районе есть помощники, даже в некоторых по 2. Это общественные помощники. То есть правильно ли я понимаю, подытоживая, что в вашем лице предприниматели республики приобретают такого надежного и серьезного защитника их интересов? Правильно, насчет надежности это они сами проверят и вердикт свой выставят, но защитника это однозначно. Это был Флюр Минзагитович Асадуллин. Он обещает защищать предпринимателей, и знаете, я ему верю.